Всем привет, ребята! Сегодня я вам покажу, как сделать красивый скин в Роблоксе. Вот. Мы нажимаем, вот сюда. Да, вот сюда. Нажимаем. Не вот сюда, а вот сюда. Поняли? Да, сейчас листаем. И ищем вот эту девочку. Вот этот скин ищем. Да, вот этот. И теперь берем, нажимаем на волосы и берем вот эти волосы. Не вот эти, а вот эти. Да, вот эти. Лицо не это. Не. Вот это. Вот это личико берем, вот это красивенькое. Вот, да. Нажимаем вот сюда. И берем вот эту кофточку, только если она у вас есть. Листаем и берем вот эту вот кофточку, вот эту. Пупик берем вот такой вот. А штаны берем вот эти. Нет, такая крашиха. Нет, штаны нам нужно взять вот эти, да. Эти. Всем пока-пока. Надеюсь, я вам помогла. Пока. Надеюсь, я вам помогла.